благословляю все, что было. Я лучшей доли не искал. О сердце, сколько ты любила, о разум, сколько ты пылал. Пускай счастье и муки свой горький положили след, но в страстной буре, в долгой скуке я не утратил прежний свет. И ты, кого терзал я новым, прости меня. Нам быть вдвоем, все то, чего не скажешь словом, узнал я в облике твоем. Глядят внимательные очи, и сердце бьет, волнуясь в грудь. В холодном мраке снежной ночи свой верный продолжая путь. Хочу безумно жить, все сущее увековечить, безличное вочеловечить, не сбывшееся воплотить. Пусть душит жизни сон тяжелый, пусть задыхаюсь в этом сне, быть может, юноша веселый в грядущем скажет обо мне: простим угрюмство. Разве это сокрытый двигатель его? Он весь дитя добра и света, он весь свободы торжество. Терять ночам и дням, и с головой от хмеля трудно пройти сторонкой в Божий храм. Три раза преклониться долу, семь осенить себя крестом, тайком к заплеванному полу горячим прикоснуться лбом, кладя в тарелку грошек медный, три, да еще семь раз подряд поцеловать столетний бедный и зацелованный оклад, оборотясь домой, обмерить на тот же грош кого-нибудь и пса голодного от двери, икнув ногою, отпихнуть, и под лампадой у иконы пить чай, отщелкивая счет, потом переслюнить купоны, пузатый отворив комод, и на перины пуховые в тяжелом завалиться снег.
и такой. Моя Россия, ты всех краев дороже мне. Ветер снежный, и не спасет ни голос нежный, ни безмятежный час труда. Испуганной и дикой птицей летишь ты, но заря в крови, тоскою, страстью, огневицей идет безумие любви. Пол сердца туча грозовая, под ней все глушь, все немота, и это прежняя, простая, уже другая, уж не та. Темно и весело, и душно, и задыхаясь, не дыша, уже во всем другой, послушно, доселе гордая душа. Из записных книжек Александра Александровича. Женщины всегда играли в моей жизни незаурядную роль и в решающий миг освещали мрак, в котором я мог бы затеряться. И я любил. И я изведал безумный хмель любовных мук, и поражения, и победы, и имя враг, и слово друг. Их было много. Что я знаю? Воспоминания, тени сна, я только странно повторяю их золотые имена. Их было много, но одною чертой соединил их я, одной безумной красотою, чье имя страсть и жизнь моя. И страсти таинство совершая, и поднимаясь над землей, я видел, как идет другая на ложе страсти роковой. И те же ласки, те же речи, постылый трепет жадных уст и примелькавшиеся плечи. Нет, мир бесстрастен, чист и пуст. И, наполняя грудь весельем с вершины самых снежных скал, я шлю лавину тем ущельям, где я любил и целовал.
я помню нежность ваших плеч. Они застенчивы и чутки, и лаской прерванную речь вдруг после болтовни и шутки, волос червонную руду и голоса грудные звуки, сирени темной в час разлуки пятигонечную звезду и то, что больше и странней. Из вихря музыки и света взор, полный долгого привета и тайна верности твоей. Из дневника Александра Александровича Блока. Видишь все это кругом? Весь этот ужас, в котором задыхаешься. И эту невозможность бессилия переменить что-либо в этом. Сердце тайно просит гибели. Вся современная жизнь есть холодный ужас. Уехать куда? Европейская жизнь так же мерзка. Вернусь, на таможне обворуют, в середине России повесят или посадят в тюрьму, оскорбят, цензура не пропустит того, что я написал. Ничего из жизни современной не приму, ничему не покорюсь. Тогда что? Смерть. О славе. Я забывал на горестной земле, когда твое лицо в простой оправе передо мной сияло на столе. Но час настал, и ты ушла из дому. Я бросил в ночь заветное кольцо, ты отдала свою судьбу другому, и я забыл прекрасное лицо. Летели дни, крутясь проклятым роем, вино и страсть терзали жизнь мою, и вспомнил я тебя пред аналоем, и звал тебя, как молодость свою. Я звал тебя, но ты не оглянулась, я слезы лил, но ты не снизошла, ты в синий плащ печально завернулась в сырую ночь. Ты из дома ушла, не знаю, где приют своей гордыни. Ты милая, ты нежная нашла. Я крепко сплю. Мне снится плащ твой синий, в котором ты в сырую ночь ушла. Уж не мечтать о нежности, о славе. Все миновалось, молодость прошла. Твое лицо в его простой оправе своей рукой убрал я со стола. Thank you.
из дневника, Александр Александрович. Переделать все. Устроить так, чтобы все стало новым. Чтобы лживая, грязная, скучная, безобразная наша жизнь стала справедливой, чистой, веселой и прекрасной жизнью. Жить стоит только предъявляя безмерные требования к жизни. Ждать нежданного. Верить не в то, чего нет на свете, а в то, что должно быть на свете. Да, сейчас этого нет и долго не будет, но жизнь отдаст нам это, ибо она прекрасна. Весна. Огонь мерцал за камышами, дразня лихого скакуна. Опять звала бесчеловечным ты, отданная мне давно. Но ветром буйным, ветром встречным твое лицо опалено. Опять бессильно и напрасно ты отстранялась от огня. Но даже небо было страстно, и небо было за меня. И стало все равно, какие лобзать уста, ласкать плеча, в какие улицы глухие гнать удалого лихача. И все равно, чей вздох, чей шепот, быть может, здесь уже не ты, лишь скакуна, неровный топот, как бы с далекой высоты. Так, сведены с ума мгновенья, мы отдавались вновь и вновь, гордясь своим уничтожением, твоим превратностям. Теперь, когда мне звезды ближе, чем та неистовая ночь, когда еще безмерно ниже ты пала, униженья дочь, когда один с самим собою я проклинаю каждый день, теперь проходит предо мною твоя развенчанная тень с благоволением или с укором, или ненавидя, мстя, скорбя, или хочешь быть мне приговором? Не знаю, я забыл тебя. Девушка пела в церковном хоре о всех усталых в чужом краю, о всех кораблях, ушедших в море, о всех забывших радость свою. Так пел ее голос, летящий в купол, и луч сиял на белом плече, и каждый из мрака смотрел и слушал, как белое платье пена в луче, и всем казалось, что радость будет, что в тихой заводе все корабли, что на чужбине усталые люди светлую жизнь себе обрели, и голос был сладок, и луч был тонок, и только высоко у царских врат
причастный тайнам, плакал ребенок о том, что никто не придет назад. Загнан и забит людьми, заботой или тоскою, когда под гробовой доскою все, что тебя пленяло, спит, когда по городской пустыне, отчаявшийся и больной, ты возвращаешься домой и тяжелит ресницы иней, тогда остановись на миг послушать тишину ночную. Постигнешь слухом жизнь иную, которой днем ты не постиг. По-новому окинешь взглядом даль снежных улиц, дым костра, ночь, тихо ждущую утра над белым запушенным садом и небо, книгу между книг. Найдешь в душе опустошенной вновь образ матери склоненной, и в этот несравненный миг узоры на стекле фонарном, мороз, оледенивший кровь, твоя холодная любовь, все вспыхнет в сердце благодарно. Ты все благословишь тогда, поняв, что жизнь безмерно более, чем квантум сатис бранда воли, а мир прекрасен, как всегда.